Всем привет! Вы на канале Funny Toys. И сегодня мы открываем чайник от компании Amore Bello. Чайник — функциональная игрушка на батарейках со светом и звуком. У нас же вот от этой компании Amore Bello были видео с таким названием Amore Bello. И сегодня у нас такой вот чайник электрический. Давайте его откроем. У меня еще в гостях Нелли. Всем привет. Давайте открывать. Кстати, давайте посмотрим сначала коробку еще. Вот, тут сзади коробки нарисована девочка и функции чайника. И, кстати, вот это вот написано здесь: функциональная игрушка на батарейках со светом и звуком. И эта надпись еще вот здесь. Давайте уже откроем этот чайник и рассмотрим его поближе. Вот такой вот чайник. Такой вот он. Тут еще скотч. Тут тоже написано Amore Bello. Вот тут тоже сколько миллилитров здесь вот набралось в чайнике. Такой вот чайничек. Он такой, у него, он такой вот как бы бело-серо-красный. Видите? Так, надо только скотч накрепить. Вот так открывается крышка, можно даже вот настоящий чай налить, ну как будто там. Вот водичку. Ну что ж, давай нажми на кнопку. Вот такой чай варится. Вот так, подождем. Кипит! Прям по-настоящему кипит. Когда же чай готов, в чайнике кипит вода. И вот тоже так же кипит. Тебе понравилось нам, да? Кипит. И не надо нажимать на кнопку. Кипит. Вот такой вот чайник. Так, ну что. К нам вот в гости Мини пришла, и Нелли чай заготовь, а я пока что все приготовлю. Так, это чашечка для меня, для Нелли, для Мини. У нас тут Мини пришла в гости. Чайник кипит. Ну что, пора чай нам наливать, да? Давай налить чай. Подожди-ка, давай к Мини. Так. Теперь. Так. И теперь заварочка. Кто-нибудь будет чай с молоком или с сахаром? Будешь с молоком? Хорошо. Ты с сахаром будешь, а Мини с кем будет? И с сахаром, и с молоком? Хорошо, я буду с сахаром. Так. Для Мини с молоком. И для меня. С сахаром. Для меня. Для тебя и с молоком, и с сахаром. И для Мини тоже с молоком. Понравилось, да? Теперь ты попробуй, как Нель, твой чай. Вкусный чай ты, Нель, сготовила в этом чайнике. Напивайте вместе, да? Ну что, Мини, тебе понравилось? Не понравилось. Какой вкусный чай. Нелли, Мини, а вам дать добавки? Да. Конечно, давайте чашечки. Давайте чашечки. Спасибо, молодец. Я вам налью еще добавочки. Так, вот чаек. Знаете, заварочка. Что есть? Сахар добавишь? Молодец. Молоко кто-нибудь еще будет? Да. Так, где тут твоя чашечка?
Вот. Да. Так, молочко. Фамильное будет молочко. Да. Тоже будем. Хорошо. Держи. Смотрите, не обожгитесь. Чай горячий. Так, а помешать хотите чай? Да. Так, я помешаю. Так. Какой вкусный чай, какой вкусный. Очень вкусный чай. Мы, наверное, теперь всегда в этом чайнике будем готовить еду. Ой, не еду, а чай. Потому что такой вкусный. Он мне уже остыл. А у вас остыл чай? Да. Какой чай вкусный. Ну что ж, думаю, будем прощаться. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Я буду еще открывать много разных интересных игрушек и пить пластилина, много разных интересных героев. Идет много разных интересных мультиков. Пока-пока. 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 И подписывайтесь на наш канал. Пока-пока.